Ми знаходимося на аніме-фесті Сібо Акарі. Японська анімація завоювала величезну популярність у світі завдяки тому, що розрахована не тільки на дітей, але й на дорослих та підлітків. Можливо, через це сюди з'їхалися шанувальники зі всієї України. Близько тисячі прихильників цього виду японського мистецтва зібралися в Палаці культури студентів Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту. Отже, можна сказати, що українці не байдужі до японських мультиків. Афіша фестивалю обіцяла багато цікавого. І тут справді було на що подивитися. Наприклад, ось така виставка малюнків у різних жанрах аніме вражає деталізація не тільки самих персонажів, а й складного фону картинок, не говорячи вже про оригінальні сюжети. Далі фотовиставка, де реальні люди зображують фантастичних анімешних героїв з властивими їм образ. Образом. Але цікавеше за все інше має быть косплей-шоу у виконанні украинских аниме клубов Косплей-шоу это непосредственно люди переодеваются в героев аниме-мультфильмов, так сказать, да. Вот, и пытаются полностью отобразить их образ. То есть это немного театрально, немного интересно, все это они делают сами. Вот, то есть они ну, иногда, конечно, заказывают где-то уже готовые костюмы, но в основном шьют сами. Підготовка до косплею йшла повним ходом. Учасники фестивалю перевдягалися у героїв аніме, наносили фантастичний макіяж, робили неймовірні зачіски, скільки вогню в очах, скільки позитивних емоцій і задоволення від самого процесу. Це пояснюється тим, що на фестиваль з'їхалися справжні ентузіасти, які не уявляють свого життя без японської анімації. Ребят, о чем будет ваша сценка? Что будет в ней? Расскажите сюжетную линию. А сюжетная линия это... А, пока нельзя, пока нельзя, потому пока что у нас нельзя. еще... Мы покажем, короче, должно быть смешно, чтобы должно быть смешно, должно быть неожиданно, поэтому ничего мы вам не расскажем. На самом деле, Ай. сценка на этот у нас на тему Ромео и Джульетты, то есть это некая такая специфическая интерпретация в комедийном жанре, то есть используя персонажей аниме Наруто, довольно известного аниме, мы как бы расскажем историю а, Джульетта и Ромео в нашей интерпретации. Их не любви и... Будет весело. Да. А, кто из вас, вот герой ваш, назовите, пожалуйста, вот Кисама. ты кого играешь? Кисама. это? Это из тайного племени Акацуки. Кто из тайного Акацуки? Человек-рыба человек рыба. Это человек рыба. Я очень негативный герой, который хочет всех замочить, который хочет забрать главного героя Аурочимару. Пойдем Это наш главный негативный герой, а я главный друг негативного героя. То есть тоже негативный герой. Ну, в общем, мы с ним будем тут делать всякий беспорядок и, в общем, негодяйствовать. Перед выходом на сцену артисты хвальуются, и это изразумело, аж играть будут не профессиональные актеры, а простые некие девчата, которые за поколком души опинились за лаштунками. Что вы чувствуете перед выходом на сцену? Uh, ну как, возбуждение, азарт, все вот вместе, радость, волнение. А чего вы ожидаете от сегодняшнего мероприятия? Сегодняшнего. Well, ну то, что по крайней мере про аниме узнает больше людей и то, что больше людей обратит внимание, что это хорошо и что это не Інтересна, На дивлячись на хвилювання, за лаштунками царювала весела атмосфера, яка охоплювала і увесь великий заповнений зал. Найцікавішим моментом для багатьох була демонстрація і айдо мистецтво несподіваної атаки. Глядачі були в захваті від таланту японського майстра бойових мистецтв. Найвищий прояв майстерності і айдо, коли суперник не в змозі атакувати, коли лише вид майстра говорить про те, що суперник вже програв. Бойові мистецтва займають чимале місце в японській анімації. Одним з напрямків аніме культури є аніме файтінг Мы переливаемся в мультяшных героев аниме и их драки показываем на сцене. Хлопцы уважают, что аниме целом то их выступы за крыма мають выховные властивости. Это зрелищно для зрителя интересно. Для детей, как бы, это все. Просто это воспитывает. Мы показываем со смыслом, там, где дружба, самопожертвование, где друзья помогают защищать друг друга. это очень неплохое направление для детей и подростков, и студентов, они могут занять себя творчеством не только пивом в барах, вот могут проявить себя во многих направлениях, как творческих, пения, танцевания, игра, актерское мастерство, спорт. Вот как сейчас, да, кунг там, аниме, файтинг, файтинг, драка, постановочная драка, не настоящая драка, просто мультяшные герои разыгрывают японских самураев, там где э, всегда честь и достоинство очень важны, да, на первом месте. Поэтому подавая таким пример молодым людям, они могут тоже заниматься этим искусством и этим творчеством просто занимать себя. Это, во-первых, просто эмоции можно выплеснуть, самые положительные, самые отрицательные. Когда вы играете отрицательный героев, ха, вы можете всю ненависть, как бы выплеснуть на сцене, просто играя героев не дома там где-то, а на здесь проверю. на сцене. Мы Или наоборот играем флегматиков, <yap prere Paris> да, в гоним там. Да, все наоборот. Просто можно расслабляться, так выплескивать положительные, отрицательные ноги. Разве это плохо, когда люди собираются, просто делятся эмоциями? Это очень хорошо. Так проводим время, это нас объединяет. Ax. Дом будущего! <реш> «дом будущего, Але одна справа намалювати досконало обійця, а інша ним бути. Хлопці з косплей групи Fighting Friends мають дуже багато тренуватися, щоб виступ був видовищним. Переконайтеся самі. Сюжеты аниме могут описывать много персонажей, охоплювати разные местности и эпохи и выражаться в разных жанрах и стилях. Доказ тому – с персонажей, представленных прямо тут, на Сибо Акари. Как называется этот персонаж и что он из себя представляет? Ну, мой персонаж представляет из себя безумного ученого, который все время резал. Доктор Франкенштейн. Он сам, как видите, он весь в заплатках он сам себе резал, сам себя изучал, как у Франкенштейна болт в голове. Ну, он изучал все, у него даже дом в швах. Кого ты играешь? А, Джонни из аниме-игры «Гультигер». Это отрицательный, да, герой? Положительный. Но а, ну, он всегда улыбается. Это главное. А твой герой? Раза так крестик Из Хрона. Э... Да, с Герои аниме видризняются не только яскравым в бронем, но и яскравым волосе. Спочатку незвичайні кольори волосся були способом виділити героя, підкреслити його особистість і характер. Але сьогодні, коли автором образ проробляється до дрібниць, це скоріше залишається традицією. А от великі очі, манера використання яких перейнята від діснеївських персонажів, і досі залишаються однією з основних рис аніме героїв. Вони можуть розповісти все про почуття анімешного персонажа. Ізначально, це було саме японці стали приміняти як для того, щоб показати душу чоловіка, для того, щоб емоції передавати. Я в тому що аніме не стільки динамічне по анимации, сколько отображает смысл и эмоции, мимику, передает э, внутреннее состояние персонажа. То есть, скорее, вот в чем суть аниме. Через велику емоційність анімешні персонажі часто використовують різні вигуки. Без них уявити японський мультик просто неможливо. Іноді ці вигуки не подобаються європейському глядачеві через незвичне звучання, характерне для японської мови. Чаще всього люблять це М'яу в кінці пропозиції представляти десу. А якщо просто от іменно фразу, то арігато займас. Бальшое спасіба. Кроме того, анимешки в Мече и Трохи лаятся. Совсем тришечки. В последнее время, откуда-то пошло, это есть анимешка Наруто. И вот те, кто смотрели ее на японском языке, там есть Да ты боё», Это я не знаю, что она означает. Может быть, это черт побери, может быть, это что-то более мягкое. Оно не, ничего толком ругательного не значит. Есть ругательство Бака, но это. Дурак, не более. То есть это даже можно в разговоре любя человека так обозвать, если что-то он неправильно сделал, что-то ему не понравилось. Кроме яркой, веселой визуальной подачи, сюжеты аниме уже глубокие и торкаються самых життєвих жизненных проблем, Часом мають философский подтекст. Я много для себя перенес в жизнь, подчеркнув, из аниме. В основном это какие-то жизненные моменты, в основном это что-то философское, то, что несет действительно не развлекательный, а духовный подтекст, какие-то философские течения, какие-то мысли интересные. Я стараюсь это применять в своей жизни, то есть, пожалуй, самое главное, Аниме, это то, чему оно может научить любого человека, любого молодого человека и настроить его на созидание, на творение чего-то прекрасного, удивительного, замечательного, нового и просто делать что-то хорошее. Іноді прихильники японської мультиплікації настільки захоплюються нею, що проецюють образи героїв на себе і таким чином віддаляються від реального життя. Але Константин таких випадків не помічав. Переносять образи в реальну жизнь. Це люди, либо що очень молоди, котрим треба вирости із этого, ті, котрий постарше. Я не відяв чоловіка, який як повністю ходить, там някає, кавайнічає, який вже взрослий. Отже, українські анімешники, дякувати Богу, поки що далекі від фанат. Загалом акція була спрямована на позитив, і організаторам це вдалося. Для того, щоб ми змогли показати нашим людям, молодь, нашій молодежі, що мріяти можна, потрібно і треба воплощати свої мрії в житті. Яскраве костюмоване шоу та японські фантастичні сюжети в українському виконанні. Ось що таке аніме-фест Сібо Акарі.